Михаил Сергеев крутой чувак был. Знаю, помним. 15 числа будет мероприятие. Мы со своей стороны будем технически обеспечивать, чтобы поддержку этого человека. Что сказать тем людям, которые собрались сегодня, чтобы поздравить и вспомнить о дне рождения Миши Сергеева? Вы молодцы. Все его помним. Если был бы сегодня с нами, мы бы заняли бы точно первое место. Хотел бы вспомнить Михаила Сергеева добрыми словами. Как раз-таки благодаря его приглашению я как бы повторно включился в историю с футболом. Мы вместе играли на поляне. Я думаю, что, конечно же, сегодняшнее его присутствие усилило бы однозначно нашу команду артистов. Доброй памяти. Ему давайте его помнить. Он был интересным человеком. Удачи всем. Знаете, так случилось, что один человек, который для всей нашей команды является таким другом, соратником, отцом во многих смыслах, в том числе и в футбольном. Сам он играл здорово, собирал людей вокруг себя. Была у него такая черта характера. Хочу сказать, что Мишка всегда в моем сердце. Сергеев, ты крут. Для меня Михаил Сергеев – это человек, которого целого мира было мало. Уж то, что в Воронеже мало было, это точно. Это человек-космос. Но хотелось бы отметить, что в череде звезд, с которым приходилось общаться, более коммуникабельного, более отзывчивого, более интересного и харизматичного артиста и звезды я не встречал. Думаю, то, что происходит, он сейчас видит и слышит и улыбается сверху. Поэтому, ребята, нам очень повезло, что мы знали этого человека, и мы что жили с ним вместе в одно и то же время. Очень видный, серьезный человек был, который изменил жизнь, время, мозг не только мне, но и огромному количеству людей. И вместе с ним ушла целая эпоха. Эпоха воронежских 90-х и 10-х, где, безусловно, он был персонажем номер один, который делал историю, который творил шоу, который смело экспериментировал и давал экспериментировать другим. Так что Миша всегда с нами. Праздник только начинается, дорогие друзья. Вечером все начнется. Очень странное кино. Я так сказал, смешное. Не следую, пока. Ну все, Мишелю. You crazy love. You crazy love.